Здорово, народ! Мы пришли, точнее мы приехали на отличном автомобиле алюминиевом. Мы пришли на наш стан, построенный летом, вот этих вот роликах. Сейчас тут будем лагерь делать. Хотим костер, шашлычок, сосиски и хорошо провести время, а также подвести годовой итог. Где мы были, что мы ловили, и будем вспоминать наши поездки 2025 года. Завариваем чаек, присаживаемся. Будет очень интересно. Короче, такое дело. Я не взял спички. Положился на Серегу. Серега шкурит у нас. А Серега уже 2 месяца как бросил. Ходили 3 ролика засняли, а он только проснулся, что Серега не курит. Бросайте курить, вредно. Короче, есть пару способов. Самое главное, что это наш любимый стан. И, ребята, друзья, если вы найдете вот такое что-то, не ломайте. Лучше наоборот, что у вас есть в карманах, положите, чаек, все, мы же показывали в роликах. И самое главное, у нас есть бензинчик, который мы пилили пенечки, разбавленный, мы его ставили. То есть бензин у нас есть, нам нужна искра. Мы нашли здесь старую зажигалку, но она даже искру не дает, просто щелкает, газа в ней нету. И мне подарили вот такой офигительный браслетик. Спасибо, Дашка. Со свисточком. И говорят, здесь есть такой пьезоэлемент. Вообще первый раз вижу такое, я первый раз пользуюсь, что он дает искру. Кремешок, его прям нужно аж точить. Аж Да? прям по жесткому. Ну понятно, кремень как зажигалка. Ну. Будем пробовать этим и зажигалкой. И еще у нас была накрывная пленка здесь. Мало ли, если что, укрыться. Она, я думаю, быстро разгорится. Ну а дрова принесли мы с собой. Будем выживать. Блин, сейчас все мясо на кону. Так, вот с бензином, конечно, если он пыхнет хорошо, то будет очковенько. На пленку. Да ничего, главное, чтобы искра была. Да, главное, А я засниму, как ты чтобы депиляцию без бровей, да? Да, ты как раз бородку Вот так прям? Я просто боюсь. вот эти штучки прям царапай, аж царапай. Вот. А, вообще вот так, во. Да. Да еще мокро, он, видишь, намок. О, есть. Ого. Он, видишь, он в масле разбавленный. Да, так и снег идет. А если я бензин буду лить тебе на руки? Класс. То я точно оставлюсь без бровей, без бороды и без куртки. А видишь, еще такой бензин-то подвыдохшийся. Сейчас попробуем зажигалкой. Тема хорошая, но надо это тогда вот там делать, в сухоте. А знаешь что? Давай-ка попробуем, где сухо. Ведь это стан, у нас здесь есть газетка, правда отсыревшая. Ты думаешь, сейчас на нее бензина налить? Да. Ну давай. Попробуй, где не идет снег. Тут-то снегопад такой пошел. Засыпает. Капелька бензинчика. Ничего. И на стан вызываем пожарных. Да что ты, блин, Вася? Чего? Во-во-во. Не надо, все хорошо. Дарья выручатель. Вот кто бы мог подумать. Теперь в поход только с этим браслетиком. Что бы мы делали? И с сытрушкой бензина. Да. Блин, вот кто бы мог подумать, что Не, вот ну так самый вот прикол, будет. вот я чисто даже попробовать хочу. Ну газетка там есть еще. Ой, блин. Все, Загорелась, продолжаем вот, лагерь. Вот иногда есть такие моменты, когда мы ходим на ролики, я думаю, что ты вот, ну реально, рыбу там на крючок сам сажаешь, разговариваешь кого-то. Ой, я же говорю, бахнет. Костерок наш начинает радовать, разжигается. А Серега решил дрова нам привезти на санках. Я лесовоз. Ага, их все объехали. Ага. А они с дровами не поедут. Тебе надо разогнаться. И прыгнуть с ними еще. Это лучше, с дровами никак. Слишком суровые северные. Блин, ну ладно. Не дают. А я уж размечтался. Вот на волокушах сейчас бы, конечно, я бы долетел вот до туда. Полетел бы под аркой. Да. Ну, смотри, штаны парят. Фига ты.
Горячий тверской парень. Ну не Тверской, конечно. Московский? Просто область Тверская. Так, ну, Серега наготовил дрова. Вот такие вот у нас Ты их просил дрова, я тебе У напилю нас- как дрова. топорика нету, так Серега колобашки такие напилил бензопилой. Мне для картинки нужны настоящие дрова, а не кругляшки. Вот, дрова. Пользуйтесь. Доктор прописал. Вот сейчас это все прогорит, угри будут и начнем готовить. Кстати, покажу стол-то наш. Тут у нас из купатики такие. Вот, лавашиком, с багетиком. Тут чай, водичка и у нас тут еще маринованная курочка. Вот. По чайку бы, наверное, пока разбираем. Да, можно по Чайковскому. Да. Красота. Завалили по Чайковскому. У Сереги Кружечек. кружечка, да. Кружечка кайфовская. Вот, тут колобашечки пока прогреваются. А мы пока созерцаем вид. Ой, тут все, мучаемся, как лучше ставить-то. Ужас. Глаза. Глаза! Опа. Тут так не катит. Чуть-чуть ее, блин, не хватает ширины. Вот так даю. Хоп. Во-во-во. А снег между тем усилился. Прям. Еще для любителей холодных зим, таких как Иван и моя жена. Берешь так, опа, и ручки снежком натираешь. Хорошо, голыми руками, без перчаток. Как положено, чтобы ручки горели. А потом берет чайник горячий и обливает ими руки себе. Луночку туда ручками. Серега приготовил. А ну переверни их. О! С хрустящей корочкой. Дай подпопник. Поджопник. Дай мне поджопник уже. За такую готовку. Ой. Ай. Давай свою посудину. На, мою посуду. Вот. А, люблю длинные. Нет. Не любят длинные. Короткие. Можешь мою подать? Нет, не дам. Так, что будешь с лавашиком? Да, ну с букой, наверное, можно. Он сейчас замерзнет. Огурчик. Как шампанское. Гусар. Ты так не умеешь. Умею. Держи. Не хочу. Подожди, да подожди, уродишь. Дай ты мне руки там освободить. Нельзя с набитыми руками огурцы брать. Первая наша поездка на рыбалку на 3 озера была. Да, это получается, Серега тогда узнал, что я снимаю ролики. А я думаю, дай ему покажу озера, на которые я гоняю. И вот я его решил сгонять на те 3 озера. Там вообще обалденная природа, озера красная. А мы туда решили еще пробраться на Ниве, то на Ниве еще не проезжал близко. Это, наверное, мой багет, да? Да, это твой, по-моему. Твой, с Говорит, с мохнаткой. Да, сломай пополам. Что не показал на камеру какую мохнатку? Свою показывай мохнатку на камеру. Ну, расскажи свои эмоции, когда ты попал на первое озеро. На первый ролик из 3 озер. Да. Нормально. Да подожди, ты просто сел и ешь, я тебе все подал, а мой багет где? Че? Вон с другой стороны, что ты все время, блин, направо поворачиваешься. Налево не ходим. У него все слева. Жена, там лежит. привет. Да чё? Не помню я даже эмоции какие были. Да я помню, ты охренел, что вышел.
на озеро. Мы выходим с леса, и у него глаза прям. Ну, ни хрена себе. Ну, вообще, в принципе, выйти на озеро это уже хорошо, такую природу увидеть. Охреневший я был, потому что мы договорились во сколько выехать? В 5 утра или в 6? Кать, И я в преддверии этого чуда проснулся в 4 утра и сидел. Ну что, когда? Когда уже? Когда? Ну что, поедем? Ну что, когда? И вообще, в принципе, это была моя первая рыбалка на лодке. То есть я люблю рыбалочку, люблю ходить на рыбалочку. Но всегда в основном с берега. Потому что это разные города, разные области. С моей работой с лодкой не поездишь. я тогда вот электромотор впервые испытал на воде. И, блин, он себя обалденно показал. Вот в плане рыбалки это первое озеро. Я щуку там хорошую еще взял, она у меня схватилась. Причем на первом озере. На первом подякала она, будь здоров. А ты, по-моему, окуня там вытащил. Первого. Небольшой вроде, да. Маленький, этого можно отпустить, да. Ну там у нас такое ознакомление было. С лодки первый раз. Лодка, в принципе, небольшая. Шмоток много. Окушок маленький. Причем там их много. Вдвоем на блесну кидать это неудобно. Потом, когда привыкаешь, это удобно. Кстати, где-то в каком-то ролике нам писали, что типа Окушок, прям лодка. кто ловит в комментариях, что Кувшинках окуней много. скрестив шпаги там ловить. Опять как неудобно. Наоборот. Если примоститься, один кидает так, второй перехлест так, не зацепишься и удобно. Да и очень даже классно было бы. Ну, не, ну, вот когда приспособишься, не мешает совсем. Вот, а потом, получается, мы пошли на второе озеро через лес. Мотор оставили, Щуку оставили. щуку оставили. Сиденье зверя. Да, да, и пошли туда. Там второе озеро такое пустоватое было, но красивое. Вот, по атмосфере оно классное было. Мы его особо не обкидали, потому что времени тоже не особо много было. Мы его 2 раза в основном транзитом прошли. Но покидать успели. Оставим? Ну и третье. И пошли на третье, да. Да, здесь, конечно, Третье поменьше вообще, эти. ну, одно из самых атмосферных озер. Даже вот сейчас сколько всяких озер мы обходили, новых. Так, что-то Ну, для схватил. меня и так понятно новых. Щука. Но и для тебя были некоторые новые. Ну Прям да. открывали. Да. И вот Причем то она третье, вылетела прям с травы. ну, конечно, Я теперь не самое атмосферное, но Вертушку одно из. закинул, Ну, там у нас такой еще и я пока пойду. неплохой обед был. Прям и костер зажгли, по-моему. Да неплохо там на поплавок половили. Да. Закидываешь, закидываешь, вытаскиваешь. Туда бы, конечно, вот с ночевочкой. И вот туда такой бы стал. Да. Только туда добираться проблематичней. Намного. Ну, поэтому там и красиво. Поэтому там такие места, и поэтому и рыба хорошая водится. Мы уже поняли, что чем дальше ты забираешься в дебри, прям в такие... Ну и здесь, в принципе, капец какие дебри, потому что за полгода, ну что, летом устроили. Сейчас будем на За улице полгода смотреть здесь окуней. никого кроме нас не было. Да я думаю, что и на год вперед здесь никого не будет. Все-таки сюда кто-то еще может добраться. А вот туда. А вот туда уже навряд ли. И чем дальше озеро, тем оно красивее, загадочнее и интереснее. А как выезжали на Ниве? Через болото. Ну, в принципе, Вообще бодренько что-то с идет. чем-то. А, Нива, Бобры блин, уже там плотину сделали. красавица себя показала. ты же еще до этого плотины долбил, Давай, туда давай, давай, проехал. Да, я еще плотину разбирал, чтобы эту воду опустить. Это, представляете, с учетом вот этого вот проезда, там вода была больше сантиметров на 60 где-то. Кое-как выехали, но поездка классная была. К сожалению, ну я думал, что больше просмотров наберет этот ролик, потому что он насыщенный, атмосферный. В плане монтажа Камушек я нормально. немножко переборщил с вырезками, я много вырезал, и он такой на драйве получился. А такие вот паузы, глубина такие, колеи, что как конечно. дух перевести. Вообще Я очень уже мало таких островков по колено. поставил. Только обед. А? Только обед. Ну да, да, и все. Остальное как-то все мы пролетели, как на драйве. Подписывайтесь и смотрим. Вот так он выглядит, такая у него обложка, а ссылка будет в описании на него.
А следующая у нас поездка куда была? Тарелку поднял, вместо тебя. На Медвежье? Да. На Медвежье. И там как раз незадолго до этого ты в лесу катался и видел медведя. Слушай, мы там и по щуке с тобой вроде как неплохо поймали. Хорошая щучка. Там бобер еще был, мы за бобром там катались, и он там пугал нас. Папу. С веткой там еще плавал. По воде шлепал. Ну там Да. щучку потаскали. И по щучке там неплохо. И мы, кстати, туда зимой вот недавно ездили. Ролик также будет полный, зимний, там на лесном обывателе. И офигенно был у нас еще ужин тогда на острове. Мы с тобой там разбили лагерь. Ой, ух, закоптила такая. Да. Сальца поели. Сальцо поели. Струганину. Серега тогда назвал струганину. Солонин. Говорит, я такую струганину вкусную ел. Давай я ее куплю. Ну давай, что там за струганина такая? Читаю, там солонина написано. Ну все. Серега у нас струганина. Я вспоминал, как она называется, сказал. Может, и солонин. Как-то я сказал. У нас курица горит. Надо тут тушить. Коломаны. Я все поднял, что упало. А и какой снег, санки уже засыпало. Ой, как тут замело-то все. Замело. Как замело. Весь лес. Да, все. Она уже не снимает, Серега. Она можешь уже не вытирать. Да я думаю, дай пройду. Да я... Камера 1, дубль 354. Пишем. Уже как бывалый уже на озерах. Уже по-другому ориентировался. Да, уже как-то и кидаешь, когда подручнее. Как-то уже все поудобнее. И щучку там вытащили. Там было прикольно. Там остров красивый. В середине. Или вообще. И зимой там еще красивее. Кстати, там зимой красивее, чем летом. Там обалденно зимой. Вот. Ну а на летний ролик вот так он выглядит. Также будет в описании ссылочка. Медвежье, кстати, озеро очень много с чем связано. Вообще, в принципе, вокруг него. Я потом поехал показывать Ване, брату, это озеро. Четверку там утопил. Да, четверку, да. Самый прикол в том, что там была грязюка, очень хорошая. Очень долгая, длинная и хорошая. И мы ее проехали. То есть, я говорю, что кто-то говорил, что там только на Ниве проехать. Я сказал, что на четверке я там проеду. Я проехал там на четверке. Ну, не без буксования, конечно, но проехал. И начался проливной дождь. Вот это был большой минус. А там дальше гора прям огромная. И с нее начала течь вода. И там просто за полчаса дорога стала просто как жижа. И мне не развернуться, потому что она узкая. И в гору не подняться. Потому что она скользкая, и с нее прям потоки воды фигачили в эту болотину, по которой я проехал. Раза с 15-го я там развернулся, и обратно мне уже было не выйти. Я ходом кое-как проскочил пол грязи и повис. Кто пришел на помощь? Да не знаю, по-моему, сами выкинули. Классно. Позвонили 911, сказали, нам срочно лесного обывателя на Ниве. Приехал. Такой. Чуть не вскипятил себе Ниву, но Тогда нас выдернул. я впервые услышал, как Нива умеет кипеть. У меня окислились контакты на вентиляторах охлаждения на радиаторе спереди. И когда я выключил мотор, я услышал буль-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 буль. Вы бы видели его глаза в этот момент. У него так же буль-буль-буль-буль-буль.
Нафиг. Тут лучше вам такой звук не знать, как он звучит. Я потом на измене неделю был. Думал, мало ли у меня голову повело. Не мою в смысле. На машине. Весело было подниматься на скалу, чтобы ему дозвониться. Чтобы поймать хоть одну палочку связи. А следующая наша поездка, получается, у нас началась стройка вот здесь. Мы начали делать стан. Серега показал мне это озеро. Он тут чисто катался, как на разведку по району ездил. Ветерок задувает. Мы тут как у Христа за пазухой. Вокруг так елки Там выносят. так елки, да, шевелятся. А у нас тут прям так спокойненько даже сказал. Это подветренная сторона близко к лесу. Дым только. И начали стан строить. Эти ролики как раз таки уже на таежном канале. А в следующий раз мы потом уже поехали сюда с ночевкой. И у нас была Причем задача. в недостроенной, да? Да, в недострое. Вот этого не было бревен, был просто каркас грубый. И нам негде было спать. У нас была задача закончить его до ночи. Потому что иначе спать у костра под открытым Ты небом. пропустил самое главное. Что? Ты пропустил ролик, когда в процессе строительства, когда мы строили этот стан, отпилили тут, еще не было ни этих скамеек, мы занимались именно крышей. Была такая хорошая погода, и как только мы накрыли... пошел дождик, и мы накрыли просто пленкой его. Благо, Сережа молодец, взял пленку. Мы накрыли, и мы были такие уставшие, и была морось какая-то. Такие прям подустали, накрыли его, сели. И нам сама природа говорит, вот, все, вам пора накрывать. Накрыли, посидите чайку попейте. Мы посидели, попили чай, вот просто буквально 15-20 минут. Выглянуло солнышко, мы вышли, вот здесь мы и сидели, только где костер, подальше. Вышли посмотреть на озеро, и там лебеди плывут. Вот оттуда. Помнишь, два лебедя? Да. И все, это прям так атмосферно. После дождя вышло солнышко, стан, красота и лебеди. Мы поняли, что все, здесь надо точно базироваться. Здесь все зеленое такое еще прям было, эти вот ветки, все было в зелени, красиво, так было атмосферненько. И вот когда мы сюда приехали с ночевкой, вообще было классно. И вот мы Потом, да. часа 3 мы просто без пауз, без перерыва вот это вот все херачили, все строили, накрывали, чтобы тут спать вот здесь вот, забазироваться. И мы на озере уже вечером поплыли, у нас была задача без еды не остаться. У нас вроде как все было, но мяса не было. Нечего было уху делать. И мы поехали за щукой на озеро. Вот и И там. опять как будто природа. Окуня мы брали с собой коптилку, но планировали ее на следующий день закоптить. Да. И мы все вот искали щуку, найти бы хотя бы одну щуку. И все, окуня, уже начало темнеть, и бац, такая. Вроде не сильно большая, но только прям блюхи наваристая, жирная. Да, она жирная такая была, и она прям весь казан заняла. И как-то прям вот четко все. Мы уже обратно вернулись, приготовили, уже было темно. Уха была фантастическая. Ну, мы такие уставшие были. Я помню, когда мы ее приготовили, мы поели. Серега вот туда вот лег, я сюда лег. И мы все, время... Просто на звезды смотришь и не пошевелиться. Время где-то часов 11 было. Просто вот как будто как тумблер нажали, мы даже шевелиться не могли. Вот резкая усталость после еды, после ужина накатила. Целый сытость день вот на эта свежем вот. воздухе работали. Мы тут просто Рыбалочка. полчаса в небо смотрели, лежали. Думали, что все, мы уже спать будем ложиться. А по итогу еще сидели до 2-3 часов ночи, блин, здесь разговаривали у костра. Тут так хорошо, потому что темно, а здесь костер, тепло, все идет сюда. Сидишь, кайфуешь, спать не охота. Вот, хорошо. А вот утро так себе вышло. Направление ветер поменял. И весь дым с костра прям на нас. О боже. У меня лицо вот такое вот, как будто я синячил несколько недель. Вот у Сереги не меньше. Ну, у меня и без того не меньше нет. И башка болела еще часа 2. Это после. Вот тут сидели, мы тут, я помню, кофе
как все думаешь? О, да нет. Как-то себя приводили в чувство. И поехали на озеро, плавали. Смотрели там площадку смотровую, нашли высокую, там гора такая здоровая. Подниматься было на нее не менее интересней. А потом спускаться, да. И в этом ролике у нас была волшебная коптилка, которая по щелчку готовила окуней копченых. По щелчку в 3:15. Да. Все съездили с ночевочкой туда, вообще классно. Мне понравилось. И вот с тех пор, вот как мы тогда это все построили, все, мы тут больше ничего не делали. И с тех пор это все это так в таком виде и осталось. Не, мы приезжали с Ваней один раз. Ну, вы с братом приезжали, они приезжали, ночевали, но я к тому, что ничего не строилось. Да, ничего больше не доделано. Дрова тут уже были заготовлены. Мы половили окуней, покоптили, переночевали и с утра поехали обратно. Тоже было прикольно. Место само по себе. А ролик, как мы с ночевкой ездили, на этом канале есть. Заходим на канал и смотрим. Ну, а чайку, наверное, горяченький. Давай. Блестнее в кружке. О, Ну да. пьем, не знаю, видно, нет? Когда есть теплый, горячий чаек. Шашлычок на подходе. Ох, кружка задымилась. А после этого ролика мы ездили на кое-какое озеро, которого ролика еще нету. Я пока не знаю, когда он выйдет. Потому что слишком много вопросов, Разве? много загадок, да. Да, это был конец сентября. И мы поехали туда. Да. И много было вопросов от того, что мы там нашли. И самый прикол в том, что вот, кстати, из всех поездок тот ролик был самый охрененный. И выложить его пока не получается, потому что много чего там не разгадано, много чего там найдено, помимо рыбалки. И по рыбалке там тоже кое-что найдено. Да, там такие окунята, господи. Я тут морозилку перекладывал, его и нашел. Ну ни хрена он здоровый, блин, слушай, вот как что мы тогда говорили. Прям реально лапти такие. Даже как такой окунь вообще может вырастать? Интересно, есть тут щучка? Нет, просто огроть, щучка есть, спиннинг так гнется, вытаскивает такого лаптя в лодку, кидает. О! Да, Таких там было сколько? 3-4. да. Потом у нас следующий был просто поход легкий по лесу на болото, где мы дегустировали сухпайок. А потом уже зима у нас началась. Нет, все-таки он пропустил. Круглое. А, еще круглое Которое озеро. тоже было неизведанное. И Где мы на обратном пути еще заехали сюда и кушали щуку копченую. И вот круглое озеро обалденное было, оно мне понравилось. И вот туда я хочу зимой поехать еще. Если Серега, конечно, приедет через 2 недели. Привет. Зимний ролик. Да, я правда не знаю, в какой последовательности выйдет вот этот ролик. Потому что, Пересмотрите, разберитесь. ну точно после первого зимнего, это 100%. И скорее всего после фотоловушки, где мы ставили, смотрели, что там за звери лазят. Это тот ролик, где нас рысь не пустила на второе озеро. Мы пошли через другую протоку, а там все перепахано, все свежее, и мы там оставили фотоловушку. И потом пришли, посмотрели, кто это. Вот вкратце, что там происходило. Он уже на канале Лесной Обыватель. И обзор на фотоловушку вместе с результатом. И сама рыбалка. Это не плачь, это воспоминания. Да. Ну тоже уже глаза слезятся от дыма. Я задолбал тот дым уже, невозможно. Причем, видишь, из-за ветра, завихрение какое-то Да. идет, он то туда, то сюда, то сюда. Периодически. Серега белтерма жгет. Мясо. Приятного аппетита всем, кто кушает. А кто не кушает, ну-ка быстро кушать. Серега кинул туда, блин, бутылку бензина. Я не знаю, видно или нет на камере. Короче, кинул, а там вот столько бензина.
И он кипит. За счет того, что пластик, к нему бензин прилегает, пластик не может в этом месте прогореть. Он бурлит. И бензин кипит. Вот ты сейчас пробьет. Да ну, сверху пары выходят, поэтому давления нет. Вообще бензин как не трогаешь, он же всегда холодный. А тут кипит. Ой, да, заметает. Мою кружку? Вон, твоя кружка, да. Чуть. О, он остался там только. Парень. В общем, какие-то такие вот у нас итоги подведения, блин. Ну, вещей столько, еще обратно идти по лесу, ой-ой-ой-ой. А у меня ножки замерзли, блин. Не то, что Серега в валенках сидит. Валенки, валенки. Только уже с сшитыми галошами. И не старенькие. А еще, Что? я официально приглашаю Евана А, посетить нашу центральную Россию, а в частности Тверскую область, и посмотреть там старые-старые деревушки, древние-древние речушки, есть даже одно озерцо, есть у меня такая малая родина у бабушки, где есть старый-старый дом, который стоит уже больше 100 лет и никогда в жизни не видел электричества. Никогда не был подключен к электричеству. Там настоящая большая русская печка. И этот дом видел свет только от свечей, лампадок, как там, керосиновых ламп. А света лампочки никогда не видел. Деревня уже, ну, конечно, еще обитаемая, но рядом очень много пустых деревень, старых, интересных. Вот. И мы хотим загнать туда лесного обывателя летом. это было бы охрененно. Я как только, так сразу. Так как только- его основной контент это рыбалочка и лес, походить там по лесам, съездить на дикое, есть там одно дикое озерцо, попробовать там половить. Я, кстати, там тоже еще ни разу не был. Был около, но там не был. И осмотреть старую, еще досоветскую Русь. Там прям Империя. дома. Ну, я как только, так сразу. Появится возможность. И еще задолбаю. Ну чё, когда? Уже едем. Вот. Так что ждите летом новый интересный контент. Ах, если. Летом. Ой, спасибо всем за просмотр. Подписываемся на канал, на 2 канала. Лесной обыватель, там все основные ролики, длинные и самые интересные. Там таежный обыватель, это у меня больше шорты, короткие видео и ролики, которые не выходят на основном канале. Больше как лайв такой вот. Так что буду рад везде видеть. И подписываемся на Телеграм, ВКонтакт, в Макс, сколько сетей социальных. Везде буду вас рад видеть. Спасибо за просмотр. Всем пока. Сейчас пауэрбанка течет. Всем пока. Запись 644, поехали. Это тогда я еще испытал. Хорош! Заебись, блин. Вот мне теперь надо в другую сосиску макать в него, блин. Он хочет в кого-то свои сосиски. Макай в булки свою Серега, сосиску. тут кроме тебя никого нету. Да? В булку макай свою сосиску, говорю же. У меня еще поменьше было, так она быстрее промерзает. Ладно, Ой, кого-то нассал. в кадр быстро. Запомни, мальчик, желтый снег нельзя кушать. Вот это тут засыпает снегом. Положить куда-то, Ваня, у меня руки заняты, давай быстрее! Все. Короче, камера садится, потому что Ваня ее не зарядил. Много тут записков и разговоров не будет. Подписывайся, ёпта, чё ты просто так смотришь? Ты и подписывайся, друзей, блядь, позови. Пусть подпишутся, не подпишутся, сам отними телефон, подпишись. Лайки поставь, блядь, коммент поставь, блядь. Скажи, посмотри, блядь, люди стараются, строят тут, блядь, красоту тебе показывают. Посмотри, телек, красота, костер горит, ночлег готов, блядь, чай сейчас будем пить. Подписывайся.